Приветствую всех! Вы зашли на канал Заметки Механика. Приятного просмотра и жду вас снова. Не забудьте подписаться и поставить лайк. Опять у нас в гостях А3 Motorsport. Наконец-то человек решился сделать топливную магистраль. Весь этот колхоз уберем. Все поменяется полностью магистрали. И будет отлично. Не будет вот такого, как здесь. Поломанного. Ну, еще там подкрылочки передней части. И течь антифриза нужно устранить. Трубками топливными мы уже запаслись. Подкрылки есть. А течь антифриза у нас с турбины. Нужно переуплотнить вот эту часть. И антифриз у нас перестанет капать. Комплект трубочек заменен. Сломаны все части. Вот длинные трубки поменять вообще не составляет труда. Одна подача, другая на абсорбер. А вот коротенькие трубки, вот это помучиться пришлось. Потому что они тут уходят в бак, под бак. Короче, геморрой еще тут. Ну все теперь стоит красиво. Новенькая. Жалко только 2 крепления новых штатных шло. Ну ничего, держится тут все красиво. Во какая красота. Еще поменял подкрылки. Установил, не поменял. Дополнительные. Слева и справа. Вот так вот. Ну и переуплотнил на новые кольца охлаждение турбины. Теперь антифриз течь тут не будет. А еще у нас интересные звуки из-под капота. И что-то мне подсказывает, что это цепь, соединяющая распредвалы, либо толкатель ТНВД, либо фазовращатель. Ну, все в этом узле. Потому что оттуда звук, больше неоткуда. И интересный звук, когда прогреется более-менее нормально. Скорее всего, это фазовращатель. Ну, если логически рассуждать, когда прогреется. А может быть и нет. Нужно вскрывать узел, все дефектовать, смотреть. А3 вернулась на шнурке. Ну, то есть, не на шнурке, а на эвакуаторе приехала. Загорелась ESP, потеря мощности. Не ехала, потом заглушил владелец. Все, после этого не заводится. Самое главное перед работой нужно выкрутить петлю, чтобы она уже не возвращалась на эвакуаторе, а приезжала своим ходом. Примета такая. Так, по двигателю у нас ошибки. Электропитание клеммы 30, но это посадили аккумулятор, это не страшно. Датчик положения распредвала, слишком низкий уровень сигнала. И все в один момент. Тут по времени 8:50 первая ошибка вылезла. Расходомер недостоверный сигнал. 8:50 тоже. Скорость падает. Регулирование давления в топливной системе. Выход из диапазона регулирования. Тоже в то же время. И скорость падает у нас. Интересно. Ладно, сейчас попробуем запустить. Ошибки стерты. А ну что у нас тут? Ошибок не найдено. Пробуем пуск. Вот это был бабах. Что он крутит, как будто там компрессии нету. Ладно. Интересно. Будем разбираться дальше. Запуска так и не было. Выкрутил свечи. Первый мокрая, второй сухая. Третий, четвертый мокрые свечи. Залиты прям. Вот интересно, почему вторая сухая. А все остальные залиты. Очень интересно, очень. Там прям в цилиндрах. Ё-моё, там прям в цилиндрах
Бензин живой. А может не бензин. Давай первый. Хорош. Второй, поехали. Хорош. Во втором 0. Третий, поехали. Хорош. Третий даже тройку не накачал. Четвертый. Поехали. Четвертый. Хорош. В четвертом 0. А помните, был звук вот с этой стороны на этом автомобиле? Я грешил на фазовращатель и межвальную цепь. Ну и вот, посмотрим сейчас, все ли там живое. А куда же делась компрессия, спросите вы? Сейчас я вам покажу и расскажу. Наглядно все будет видно. Я по-быстрому снял крышку клапанов, чтобы посмотреть на распредвалы. Ну, я уже вижу тут кое-что, но сейчас я прокручу за коленвал. Я туда уже трещотку вставил. Двигатель и посмотрим на распредвалы. Наблюдаем. Это у нас выпускной, это впускной. Кручу мотор. Выпускной у нас вращается, а впускной стоит на месте. Соответственно, что? Соответственно, у нас жесть, у нас порвала межвальную цепь. Диагноз поставлен, межвальная цепь порвана. Не знаю, полезу туда, не полезу. Сейчас буду уточнять у клиента, смотреть там, не смотреть. Еще смотрю, что впускной вал стал так удачно, так бы, чтобы на клапана не было давления от кулачков. Не знаю. Я эндоскопом залазил, вроде я ударов не вижу по поршням, по клапанам, но все же при таком случае нужно снимать, поднимать ГБЦ, все-таки проверять клапана. Можно накинуть цепочку новую и попробовать выставить метки, накинуть цепочку, попробовать крутануть, померить компрессию, и если что, все в порядке, то ездить. Вот так. Есть два варианта: либо поднимать ГБЦ, ремонтировать полностью, либо отделаться легким испугом, поменять только цепь. И вот такая жесть попадается. У нас тут небольшая авария со светом. Свет выключили, но работать нужно. Ну что, вскрытие показало верный диагноз. Хороший стук наружу выйдет. Вот он и вышел. Блин, тут давно терло, давно. Натяжитель боек как стерло. Вот вам и звук, вот вам и стук. Там запчасти везде кругом. Вот такие вот запчасти. Надо сейчас посмотреть состояние шестерен. Есть ли смысл сюда цепь ставить новую? Правильно говорят, хороший стук наружу выйдет. Вот он и вышел. Это еще шестерня в порядке на впускном валу. А вот на фазовращателе уже зубья острые настолько, что фазовращатель идет вместе с шестерней. Необходимо менять. Вот они, остатки нашего натяжителя. Все, что досталось. Успокоитель. Его размолотило.
Это натяжитель был. Отверстие. Успокоитель давно размолотил. Ну вот он. Звук. Цепочка терлась и в конечном моменте ее порвала. Все. Снял старый фазовращатель. Состояние побитые тут звезды. На звезде выработка криминальная. Ну, не это главное. Намучился с откручиванием. Потому что тут такой конусный болт. Ну и вот его облизало. Засверливался, забивал многогранник, открутил. Это хорошо. Теперь сейчас поставил новый фазовращатель, новая цепь, новый натяжитель. И мы будем мерять компрессию, повезло или не повезло. Как мы помним, у нас компрессия от 8 до 10, 0. Тут до 3 еле докачивал, тут 0 у нас в 4. Поэтому сейчас будем мерять. Газ в палас и от винта. Второй. Газ в палас от винта. Второй. 14,5. Отлично. Третий цилиндр. Второй. 12,5. Ну, лучше, чем 0. Четвертый цилиндр. Давай, от винта. Хорош. 14,5. Лучше, чем 0. Итог такой, что человеку крупно повезло и клапана не загнуло. Потому что я даже эндоскопом залазил, я не видел ударов. Поэтому компрессия более чем хорошая. Собираем дальше. Ждем некоторые запчасти. Такие как кольца вот сюда вот на фазовращателе. Такие пластиковые колечки. Одно разломалось. Ну и поменять их все надо, потому что фазовращатель новый. И будем запускать. Техпроцесс движется. Недостающие запчасти пришли. Сейчас намучаюсь с кольцами, которые ставятся в фазовращатель. Они пластиковые. Ну ничего, сейчас крышечку ставим. Кузьмич тут наблюдает, да, Кузьмич? Кс, Кузьмич. Блюдит. Смотрит за техпроцессом. На моем стуле, да? Да. Поэтому продолжаем. Пушка-гонка собрана. Теперь первый запуск. Посмотрим, как она запустится. Бензин прокачал, масло прокачал. Стартуем от винта. Красота. Практически с полоборота. То, что у нас горит вся приборная панель, не обращаем внимания. Она и до этого горела. Тут надо устранять очень много проблем. Сейчас он прогреется, сейчас он выровняется. Вот так оборвала цепь, но не загнула клапана. Это прям повезло. Все-таки везение у владельца чересчур прям. Порвала цепь, не загнула клапана, машина работает. Все. Осталось тут, я хочу навести порядок, потому что тут у меня масло протекло, вон там видно. Надо здесь замыть аккуратненько, тихонечко, потому что тут проблем очень много по электрике. Замываем, греем и смотрим. И в принципе отдаем. Под капотом я помыл, но есть одна проблемка. Это регулирование фаз газораспределения, обрыв цепи. Ну там колхоз такой, что надо посмотреть. Возможно, все-таки проводок оторвался. Наша проблемка заключается в том, что здесь вот тут колхоз. На управлении фазорегулятором. Ксеноновые разъемы. Вот он загнулся и не попал сюда. Вот такой вот колхоз. После поджима пинов
Машина работает стабильнее, и в 93-й группе мотора мы видим заветные 2 градуса. Обалденная коррекция по цепи. Все. Ну, этот бы колхоз устранить, но это еще будем общаться с владельцем. Посмотрим, устраним или нет. Тут много чего надо устранять.